Рассказывай, как это ты придумал двигатель-то на воде? А что рассказывать-то? Да, жена просто уже заставила. Ну что, деньги же все на солярку, на бензин уходят. Ну пришлось немножко пораскинуть мозгами. Ты сейчас пораскинешь меня мозгами по всему сараю, понял? Что ты мне лечишь? Кто помогал? Япония, Америка? Да я сам, никто не помогал, ну реально. Да блин, ну там же принцип работы, как у чайника. Не хочешь, значит, сознаваться? Не надо. Давай говори, сколько двигателей сделал? 14. Денег. Продал. Вот твою мать. Так, срочно деревню оцепить, ни одну машину отсюда не выпускать! Ты о стране думал вообще, когда двигатель-то свой придумывал, нет? Вы знаете, у нас дома жрать нечего. Тут, как говорится, не до патриотизма. Вся Россия держится на нефти. Не будем продавать нефть, конец всему благополучию. А вот скажите, вот наша деревня, это же тоже Россия вроде как, да? Да? А где